Первое. Здоровое питание. Это духовное здоровое питание. Друзья, я бы поставил это на первое место в церкви. Здоровое питание. Это учение и проповедь. Учение и проповедь. Если мы смотрим на жизнь Иисуса Христа, Иисус что делал? Учил и проповедовал. Учил и проповедовал. И вы как лидеры, вы должны знать, что учение отличается от проповеди. Вы должны знать, что проповедь – это провозглашение библейских истин. Проповедь – это провозглашение библейских истин. А учение – это объяснение этих же истин. Например, Иисус Христос Господь! И мы все Аллилуйя! Хорошее провозглашение. Истина, истина. Но учитель выходит и говорит, Иисус Христос Господь. Пункт 1. Он родился тогда-то, вот почему Он пришел. Пункт 2, пункт 3, пункт 4. И объяснение, почему Он Господь. Вы понимаете? И учение – это вообще матрица христианской жизни. Проповедь, кто-то сказал из проповедников, это 90% вдохновить нашу плоть. Проповедь – это 90% вдохновить нашу плоть. Учение практически столько же для того, чтобы умертвить нашу плоть и начать выполнять Слово Божье. И когда я говорю об учении, друзья, однажды Господь проговорил мне через Исход 12 главу. Я не буду сейчас открывать, но там пророческий образ пасхального агнца. Помните, да? Где написано о том, что каждое семейство должно взять по агнцу однолетнему без порога, да, чистого. И если семейство маленькое, то оно должно соединиться с другим семейством, и тогда этого агнца просто... И приготовить его на огне. Да? И там очень интересная фраза. Испеченное на огне с горькими травами, да, и пресным хлебом. Мы убираем сейчас пресный хлеб и горькие травы. Вот. Не пасхальная проповедь, но пасхальный агнец. Это Иисус Христос. Для меня это очевидно. Это Иисус Христос. И вы знаете, однажды я на служении, даже могу сейчас здесь вам представить просто. Если мы сейчас, кто из вас ел когда-нибудь ягненка на вертеле? У меня было такое счастье. Пусть оно будет и у вас когда-нибудь. И вот, когда мы готовили, это тоже был пасторский ретрит, когда-то просто, и мы все пасторы приходили к этому ягненку, и человек, который уже с готового ягненка, он нам говорит, что вам отрезать из этого ягненка? Я говорю, мне, пожалуйста, вот ошеек, вот эту часть, пожалуйста. Он раз, отрезал кусочек, пошел. Другой говорит, а вам что отрезать? А мне вот эту заднюю часть, пожалуйста. Отрезал и шел. Просто. И так каждый. И я получаю откровение. Иисус – это агнец Божий, который взял на себя грех всего мира. И в церкви у нас очень свои избирательные гастрономические предпочтения к этому агнцу. Кто-то хочет этого агнца, о, пожалуйста, говоря о кротости, о смирении и Божьей любви. Иисус так возлюбил меня. Я хочу слышать о любви. Это истина? 100%. Кто-то говорит, говори о помазании. Этот жир, он должен течь. Вау! Огонь тогда начинает гореть. Говори о помазании. Вау, с этого агнца. Это реально? Он был не без веры помазан. Да, кто-то хочет это. Смотри, он умер на кресте, и ранами его мы исцелились. Это истина, 100%. Что ты хочешь от Иисуса? Как Он целитель, как Он освобождает от демонов, как Он освобождает от бесов. Я хочу это, просто знать это. Но вы знаете, когда там идет описание агнца, то повеление Господне, вы должны съесть его всего. Wow. Come on. С головой, копытами, ногами и внутренностями. Что мы делаем с внутренностями? Ну, понятно, украинцы обычно все сделают. Они колбаску сделают просто домашнюю.
Я говорю сейчас, обычно внутренности выбрасывают. Голову, понятно, холодец сварим. Я говорю вот буквально, знаете, там с рогами, копытами. Вообще, я не знаю, как это. Он говорит, съесть должны всего агнца. И у меня убедительная просьба, пасторы, у нас есть искушение проповедовать любимые части Иисуса Христа для церкви. У нас призвание проповедовать целостного всего Христа и представить Его всего. То, что людям нравится, и то, что не нравится людям. Апостол Павел говорит, если бы я до сих пор угождал людям, я бы не был рабом Христа. Чей вы раб? Чей я раб? Вы понимаете? Потому что я все-таки верю в небеса и воскресение из мертвых. И я верю, что я однажды буду стоять перед Ним и давать отчет за то, что я делал, живя в плоти, доброе или худое. И Бог мне будет спрашивать, я доверил тебе моих людей, чему ты их учил? Апостол Павел в Деянии 20 глава, он говорит, я не упустил ничего, чтобы я не проповедовал вам из Слова Божьего. Я предоставил весь совет Божий. Come on. Very good. Поэтому первый пункт, это только всего лишь первый пункт. Здоровое питание. Второе. Молитва. Я называю молитву это жизнь церкви. Я называю молитва это жизнь церкви. Знаете, в церкви есть такое учение, это учение о ходатайстве. И было такое в свое время учение, что, мы ходатаи. Мы ходатаи просто, мы ходатаи. Вот, мы где-то на острие, мы там в пророческих видениях, откровениях, переживаниях, духовных течениях, мы ходатаи, мы знаем ангельское, как они перемещаются, что сходит там, мы посещаем все горы, все мажем, то есть, есть целое, поймите, я ни в коем случае, все, что я не говорю с позиции критики, я говорю, что было такое учение о ходатаях и ходатайственной молитве. И это божественно, это правильно. Но, я скажу но, ходатайство стало привилегированной кастой для особенных духовных людей. Я в это не верю. Библия говорит, что Иисус есть ходатай Нового Завета. И если я хочу стоять с моим Господом, то я должен быть в Его служении. Он ходатай за преступников. Поэтому церковь это все ходатай. Точно так же, как они все цари и священники, точно так же они все и ходатай, все молитвенники. И скажите, мы хромаем в этом. На воскресных служениях у нас больше людей, чем на молитвенных. Это говорит о том, что церковь не имеет откровения о служении ходатая Иисуса Христа. Это значит, что церковь не имеет откровения о служении священника. Мы можем себе подцепить все прекрасные титулы, но являемся ли мы царями и священниками Всевышнего Бога? Потому что это тоже очень большая тема священства. Мы священники Нового Завета. Но жертвы никто не отменил. Жертвы благодарения, хвалы, поклонения никто не отменил. Посещение собраний, не оставляйте собраний своего, никто не отменил. Священники, они утром и вечером приносили жертвы. Ежедневно.
Это тяжелое служение. Убивать животных, переодеваться, постоянно омываться. Пришел, снял одежду, омылся, одел другую одежду. Вернее, пришел, я уже последовательность не помню. Короче, потом убил, потом снова оделся, омылся, потом принес эту кровь, потом снова разделся. Потом... Друзья, это такая нудная работа. И поэтому люди говорят, лучше служение пробуждения, лучше конференция. Лучше то, лучше это, лучше вот воскресное служение. Там совсем другая атмосфера, потому что на молитвенных служениях не всегда атмосфера, там тяжелая иногда бывает атмосфера. Кто знает просто, я люблю молитвенное служение. Потому что иногда ты действительно сражаешься, ты не знаешь почему, но тяжело. Это тяжелая работа. Но это священство. Я священник или нет? Он по-прежнему ходатайствует за преступников, как насчет меня. Если бы мы знали власть церкви, вот это правящего собрания, потому что одно из значений слова церковь, это не просто собрание, это правящее собрание, управляющее собрание. Есть власть, когда церковь собирается вместе. Это власть совсем другая. Это власть, которая способна привлекать Царство Божье сюда на землю и менять вообще ситуацию. Это правящее собрание. Это не то, что дома мы собрались и помолились. Это чудесно, это классно. Но если мы смотрим Деяния апостолов, они собирались вместе на молитвенное собрание. Все. Это простые истины. Поэтому молитва – это жизнь церкви. Насколько церковь молится, настолько будет и Божья жизнь двигаться. Божье присутствие, Божья слава, Божья сила напрямую зависит от молящейся церкви. Третье. Объединение вокруг цели. Объединение вокруг цели. Это такое старое учение, знаете, которое тоже исковеркали как угодно. Это то, что мы называем видение. Видение, друзья, я хочу просто, много тоже церковь испоганила и исковеркала. Это мечты, это предназначение. Это то, к чему Бог тебя конкретно призывает. К чему Бог призывает церковь. Бог, Он творец. Он творит все прекрасное, большое или маленькое, у Него все чудесное. У Него есть для всего предназначение и цели. Он вообще не глобалист, знаете, там, впечатлять, вау, какое у моего сына большое собрание церковное. Вообще Бог на это не смотрит, как мы смотрим вообще. Бог начал с одного человека. Он мог бы просто 7 миллиардов так, и слепить. Мог бы. Не все верят в это. Возможности Бога просто. Но я вам скажу, Он мог бы. Но Он не делал, Он слепил одного. Потом из этого одного взял другого и сказал, ребята, а теперь ваша ответственность. Плодитесь и размножайтесь. Я буду помогать. То есть Бог не глобалист, знаете, Его не впечатлить размерами. Ну как ты мистера Вселенной впечатлишь размерами? Поэтому объединение вокруг цели. Очень важно, чтобы церковь, я, может быть, позже расскажу, что такое. Я верю, что это в другом, совсем исцеленном виде, что такое видение, или цель, или мечта Бога для каждой церкви, что Бог вкладывает. Это не просто идея впечатлить всех. Какое твое видение? Мое видение, межгалактическое пробуждение. И ты начинаешь просто, вот, Илон Маск будет членом нашей церкви, мы будем путешествовать, и все, и все слушают в церкви. Вау, вот это у нас видение. Друзья, некоторые видения ты послушаешь, ты думаешь, Господи, там в церкви 5 человек, и вместе все приезжают на «Жигулях», на одном «Жигуле» приезжают в церковь, и у тебя Илон Маск член церкви. Извините, я ни в коем случае... Вы понимаете, то есть это не удивить кого-то просто. Вы понимаете, да?
Но когда это учение, у тебя должно быть видение. И все давай видение рождаем. Смотри, какое видение у нас. И все носятся с этим. И ты думаешь, Господи, помилуй меня грешного. Хорошо. Взаимоотношения. Здоровые взаимоотношения в церкви. И я, не знаю какое, у меня 4-е. И, друзья, однажды Бог дал мне, я верю, что Господь дал мне откровение о заветных отношениях в церкви. Это пришло от заветных отношений с Господом и в заветные отношения с церковью. И я верю, что в церкви должны быть здоровые отношения между братьями и сестрами через завет с Богом и друг с другом. Это большая тема. Но когда я исследовал эту тему, я увидел, что люди заключали завет не только с Богом. Они заключали друг с другом завет. И не только в браке. И не только в браке. И Библия говорит, что мы братья и сестры. Это уже должно о чем-то говорить нам. Мы родственники. А значит, у нас должны быть какой-то уровень взаимоотношений. Не шапочного. Понятно, что мы не можем со всеми иметь глубокие отношения. Да, но ты должен, это моя ответственность, развивать отношения, стремиться развивать отношения в церкви. Дружбы, согласия, молитвы, поддержки с 3, 4, 5 человеками. Для этого есть домашние церкви, где мы действительно развиваем, узнаем друг друга, поддерживаем друг друга. То есть, это тоже. В общем, чтобы вы имели понимание, что такое взаимоотношения. Умножение и рост. Я верю, что это заложено внутри нас. Умножение и рост. Потому что Бог сказал, плодитесь и размножайтесь. Поэтому Бог действительно хочет иметь здоровые церкви, и чтобы они умножались. Это нормально. Это нормально. Без фанатизма, хорошо? Но это нормально, чтобы мы молились и говорили, Господь. Но это не значит, что ты живешь, допустим, поймите, опять же, село из 3 домов, и ты молишься, Господь, дай мне 1000-ю церковь. Вы понимаете, да? Но есть какие-то, приобрети эти 3 дома. Приобрети эти 3 дома. Я слышал свидетельство одного пастора, у которого 1000-я церковь, и говорит, я молился о большой церкви, большом городе, большой. Я уже не помню этого пастора, но я вспомнил сейчас его свидетельство. Говорит, у меня церковь из 20 человек. И мне Господь сказал, хватит молиться о 1000-й церкви. Позаботься об этих 20 людях. Позаботься об этих 20 людях. Стань для них отцом, стань для них покровом, стань для них хорошим моим лидером, стань для них, взращивай их, трудись над ними, вникай, будь им хорошим примером. И говорит, я перестал молиться о 1000-й церкви. И я переключил свое внимание на эти 20 человек. И я начал служить им практически, духовно начал служить. И когда я начал служить, по истечении некоторого времени, говорит, моя церковь начала расти, больше, и не мега-церковь. Вы понимаете? Господь сказал, и сойдет на вас Дух Святой, и вы станете моими свидетелями в Галактике. Он сказал, где станете свидетелями? В Иерусалиме. Дальше, в Самарии. Дальше, в Иудее. И потом по всему земле. Вы понимаете, мы должны начинать с того, что у нас есть. Иногда мы молимся и говорим, Господь, дай мне лидеров. Господь, подними, Господь, служителей. Господь, дай мне лидеров. Знаете, молитва Иисуса Христа. Молите Господина жатвы, чтобы делателей мало. Делателей, жатвы много, делателей мало. Давайте помолимся сейчас, чтобы Господь высвободил делателей. И все 12 учеников, да, аминь, аллилуйя. Читали вы, да? Это Матфея, по-моему, 9 глава.
Последний стих. Они помолились и ждали, ну сейчас Господь, Бог высвободит. 10 глава, 1 стих. Все, ребята, помолились? Вперед! Мы, вы, все, это вы. Это вы. Вы понимаете? Ваши лидеры, ваши столпы, они с вами. Поэтому пасторство, друзья, неблагодарный труд. Надо трудиться для того, чтобы поднимать, воспитывать и вкладывать в тех, которые рядом. Да, бывают исключения, когда Бог пошлет тебе какого-то человека и скажет, придет он уже готовый лидер, говорит, Бог призвал меня помочь тебе. Ты можешь просто располагать на меня. Такое может быть. Но в основном это люди, которые все, потенциал уже вокруг нас. Иисус говорит, вы эти делатели. Но мы же не так смотрим на наших людей. Да нет. Да какой он лидер? А ты когда начинал? Exactly. Кто в тебя верил? Следующее. Что должно быть признак здорового церкви? Радость. Атмосфера радости должна быть в церкви. Come on. Радость. И радость дает, поймите, радость и веселье это разные вещи. Потому что я верю, что радость приходит от Божьего присутствия и от Духа. А веселье это то, что я тебе расскажу сейчас шутку, вы посмеялись и забыли. Аллилуйя, хорошо было. Вот. Но радость это что-то другое. Библия говорит, полнота радости перед лицом Его. То есть вообще, самый радостный это Иисус Христос. Он помазан больше всех радостей. И если это церковь Иисуса Христа, то радость это то, что должно быть в атмосфере. Аминь. Amen. Аллилуйя. Следующее. Принцип здоровой церкви. Служащее и ревностное. Служащее и ревностное. Знаете, я думаю, что очень важно поднять привилегию служения Богу. Богу служить это привилегия. Вы понимаете, очень часто в церкви выезжают за счет 2-3 людей, которые на износ работают как ломовая лошадь. Рано или поздно они умрут. Друзья, это трагедия вообще. Трагедия. Я сейчас говорю просто о состоянии церкви. Последний пункт очень важный. Ищущий и жаждущий Бога. Jesus! Пастор. Ищущий и жаждущий Бога пастор. I love it. Друзья, это очень важно, чтобы мы поддерживали жажду. Знаете, в физическом мире, когда человек, у него пропадает аппетит, это первый сигнал того, что он заболел. Так ведь, да? Когда ему уже ничего не радует, ничего не это, он такой пассивный, все это говорит о том, что что-то, какие-то сбои у него в теле. То же самое, если у меня пропадает жажда по Слову Божьему, читать его, пребывать в этом Слове, изучать это Слово, познавать больше и больше, трагедия. Это просто трагедия. Поэтому давайте подогревать вот этот жажду большего Господа.